Добрый день, мои дорогие! Добро пожаловать ко мне на кухню! Сегодня буду готовить слоеный яблочный пирог, который мы называем яблочные рожки. Пирог из сдобного дрожжевого теста, прослоенного штрезельной крошкой, разборный, легко разбирается на порционные рожки с начинкой из яблок с корицей. Сдобный, нежный и очень-очень вкусный. Для теста нам понадобится 500 граммов муки, 250 миллилитров теплого молока, 7 граммов сухих дрожжей. Я возьму пакетик дрожжей Доктор Откер в зеленой пачке. Упаковка рассчитана на 500 граммов муки и соответствует 25 граммам свежих дрожжей. Очень часто пользуюсь этими дрожжами и всегда отличный результат, всегда пышное тесто. 40 граммов сливочного масла, 30 граммов растительного, 70 граммов сахара, пол чайной ложки соли и одно среднее куриное яйцо. В теплом молоке растворяем сахар, соль. Сливочное масло растапливаем. Муку обязательно просеиваем. Просеивание обогащает муку кислородом, и тесто получается пышнее. Поэтому не пропускайте. Дрожжи Доктор Откер в зеленой пачке – это быстродействующие дрожжи. Они не требуют предварительного растворения, активации. Их добавляют непосредственно в муку, поэтому всыпаем дрожжи в муку. И хорошо размешиваем, чтобы дрожжи равномерно распределились по объему. В центре мучной горки делаем лунку. Вливаем теплое молоко с солью и сахаром, растопленное сливочное масло и вбиваем яйцо. Смешиваем и замешиваем мягкое тесто. Я буду замешивать тесто руками, но при желании и наличии должной техники вы всегда можете доверить замес теста технике. В хлебопечке, кухонной машине, пожалуйста, сэкономите время и силы. Вот такое мягкое липковатое тесто получилось в результате. На этом этапе, поскольку мука везде разная, вы можете скорректировать консистенцию теста, добавив в него немного муки, если тесто получилось жидковатым, или немного молока, если тесто получилось излишне сухим. Замешанное тесто нужно хорошо вымесить. Я буду вымешивать и попутно вбивать в тесто растительное масло. С растительным маслом тесто не липнет к рукам, и месить его легко и удобно. Процесс вымешивания теста достаточно длительный, он составляет примерно 5-7 минут. Тесто нужно месить, как принято говорить, до чистых рук. В результате должно получиться однородное гладкое тесто, которое легко отстает от рук и рабочей поверхности, оставляя их чистыми. Вот такое тесто у меня получилось в результате. Тесто мягкое, живое, но в то же время оно не липнет к рукам, даже если на тесто надавить с усилием, оставляет руки чистыми. Тесто округляем, миску слегка смазываем растительным маслом, накрываем и оставляем в тепле на час-полтора для подъема. Тесто должно подняться, увеличиться в объеме в 1,5-2 раза. А мы тем временем успеем подготовить все остальное. Для начинки я возьму 5 средних яблок, 30 граммов сливочного масла и добавлю примерно чайную ложку молотой корицы. Яблоки очищу от кожуры, вырежу середину и нарежу мелким кубиком. На сковороде растоплю сливочное масло, выложу яблоки и потушу 3-5 минут, чтобы яблоки стали мягче. В конце добавлю молотую корицу. Сахар добавлять в начинку не буду, поскольку пирог и так получается довольно сладким. Помимо этого сахар сделает начинку влажной. Размешаю и сниму сковородку с огня. Даем начинке полностью остыть. Не до теплого, а полностью до комнатной температуры. Для прослойки теста приготовлю штрезельную крошку. Для нее возьму 120 граммов сливочного масла, 200 граммов сахара и 150 граммов муки. Смешаю муку и сахар. Добавлю нарезанное холодное сливочное масло и быстро разотру в крошку. Очень мелкой крошки добиваться не нужно, плюс-минус горошина будет вполне достаточно. И пока поставлю в холодильник. Собирать пирог буду в керамической форме для запекания диаметром 30 см. 30 см – это минимальный размер формы для такого количества теста. А лучше даже взять форму немного больше, чтобы пирог легче и быстрее пропекся.
Как вариант, пирог можно печь без формы, выкладывая на противень застеленной бумагой для выпечки. Форму хорошо смажу сливочным маслом и просыплю мукой. Лишнюю муку стряхну. Подошедшее тесто хорошо обминаем. Выкладываем на рабочий стол и делим на 8 примерно равных частей. Каждую часть теста округляем. Для этого собираем края теста к центру, шов скрепляем и подкатываем до образования гладкого шарика. Подкатанное тесто накрываем и оставляем на 5-7 минут отдохнуть. За это время в тесте расслабится клейковина, оно станет мягче, податливее и не будет сопротивляться при раскатывании. Формовать рожки с яблоками я буду одновременно, сразу же все, чтобы не было большой разницы в расстойке, но как вариант можно формовать и по очереди. Сначала все тесто по очереди раскатаю в небольшие лепешки, затем каждую лепешку раскатаю в круг диаметром чуть меньше диаметра формы. Разложу примерно половину подготовленной штрезельной крошки и распределю ее по половине раскатанного теста. Сложу пополам и слегка придавлю ладонью. Сверху разложу оставшуюся крошку, оставив немного крошки для украшения пирога. И также распределю. Разложу остывшую яблочную начинку. Яблоки буду выкладывать треугольником. Можно выкладывать только с одной стороны, но я люблю, когда начинки много, поэтому выкладываю с двух сторон. И вот таким образом сверну к центру. И уложу в форму. Накрываем и оставляем на 30-40 минут для расстойки. Перед выпечкой я смажу пирог разболтанным яйцом и посыплю оставленной крошкой. Выпекаем пирог предварительно разогретой до 180 градусов Цельсия духовке. Печется пирог довольно долго, примерно 40-50 минут. Хотя время выпечки будет зависеть от размера формы. Да и духовки у всех разные, поэтому, пожалуйста, следите. Пирог должен хорошо зарумяниться. Деревянная палочка, воткнутая в центр пирога, должна выходить чистой, без следов теста. Даем пирогу слегка подостыть и аккуратно перекладываем на сервировочную тарелку. Пирог разборный легко разбирается на отдельные рожки с яблоками. К сожалению, красоту разреза показать не удалось, поскольку пирог получился настолько нежным, что легко сминался и руками, и ножом. Пирог получился очень вкусным, сдобным, яблочным, с корицей. Нам очень понравился. Приготовьте, попробуйте. Очень надеюсь, что и вам он тоже придется по вкусу. Спасибо, что были со мной, смотрели видео. И всего вам самого-самого доброго. До новых встреч, до новых видео.